Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Guard.ua, это рубрика «Комментирую игры моих подписчиков», и сегодня у меня подписчик под псевдонимом Топ-Не-1. Сразу говорю, я спойлерить эту каточку не буду, хотя я думаю, по превьюшке вы и так все поймете, поэтому давайте такой небольшой спойлер. Сегодня будет у нас в рубрике «Нефритовый генерал». А вот в какой сборочке, увидите сами. Но сразу хочу вам сказать, что это будет эпичная катка, я ее немного подглядел в моменте, и это будет самая такая необычная эпичная катка, потому что... не, я не буду говорить. Короче, здесь будет все, что мы любим. Инсектоиды, метовые герои. Короче, будет классная, интересная каточка. Поэтому, ребят, присаживаемся все поудобнее. Всем приятного просмотра, и мне в том числе. Кто кушает, соответственно, приятного аппетита. Надо было и себе что-нибудь взять, чтобы поесть. Кто засыпает, всем приятных снов. Ну, спать, к сожалению, на видосе я не буду, хотя... Next level контент получается, да? Можно и на видосике поспать, в принципе. А? Как вам идея? А кто работает, приятного и хорошего вам дня. И такая скупая слеза идет по щеке. Хотя на самом деле в этот день, когда ролик выйдет, я тоже буду на работе. Ну, короче, и у меня будет скупая слеза. Блин, ну какой у него хороший старт. Прям нормальный такой старт. И панда, и то, и сё, и клевер даже с первого раза, и мехи, может быть, даже соберет. На самом деле, можно было бы предмет плюс 300 хп оставить. Ну, я, по крайней мере, я бы плюс 300 хп оставил, потому что у него есть мехи, а, как правило, говорится, что плюс 300 хп для мехов — это, ну, то, что доктор прописал. Все-таки плюс 300 хп для того же самого резака, он может 2-3 раза кастануть лишний раз. А это, как бы, извините меня, немало. Все-таки, как-никак, чистый урон, все такое. Так, кристалл божьего... Короче, кристалл Рубика не берет. Давайте так, ребят. Я буду называть это кристаллом Рубика. Четко, тихо и спокойно. Кристаллом Рубика. Я не буду пытаться там выговаривать, это кристалл божьего посланника и все такое, потому что это такой отчасти мусорный предмет все-таки. Да, он иногда может, конечно, хорошую способность стырить, и он будет реально импактным предметом, но... Это бывает настолько редко, что прям диву даешься. Я бы даже этот предмет в первый тир опустил. Не знаю. Для второго тира, мне кажется, все равно богатый предмет. Хотя, если опустить его в первый тир, то может произойти такое, что стырится мощная способность, и все, будет ГГВП. Просто к чему веду? Допустим, если у тебя там Лина есть в 3 звезды, да, и этот предмет, кристалл божьего посланника, стырит способность Чена, то он будет суммонить 3-звездочные фигуры. Даже если ты стыришь способность первого уровня. Жестко? Еще как. Еще как жестко. Там скилловичок с гоблином убийцей в 2 звезды. Ну, в принципе, я же говорю, все как мы любим. В этой каточке будет абсолютно все, что мы любим. И, ребят, перед тем, как мы погрузимся сейчас в эту каточку, хочу напомнить, что если вы хотите, чтобы я прокомментировал вашу игру, то в комментариях будет закреплено сообщение с конкретной ссылочкой на конкретную запись в моем телеграм-канале, где я подробно описываю, что нужно сделать для того, чтобы я прокомментировал вашу игру. Поэтому, кому это интересно, переходим по этой ссылочке, читаем все условия, соблюдаем, проверяем свою запись, чтобы там не было мыла, не было 24 FPS, не было фризов и все такое, и скидываем мне в карточку на комментирование, соответственно, указываем свой ранг, и если там ник как-то необычно читает, то, соответственно, и пишем, как правильно читается ник. Вот, кстати, я думаю, кстати, Мирана сейчас заберет его, потому что там жестко молнии попрокали, 2200 урона. Ух ты, усиление. Хорош. Правда, такое себе усиление, но, в принципе, лучше, чем ничего. Будет что-то ставить или не будет? Или останется в 10 монет? Надо просто посмотреть, что там у врагов за стол. И от этого уже отталкиваться, как по мне. Ну, там жесткие столы, кстати. Там есть один чувак, точнее, два чувака. Не, ну да, два чувака, которые играют на жрецах. Но, как правило, ему сейчас Луна с Тинкером придет. Смотрите, Ванга. А, не, ладно. Ему тут бог воин пришел. С жрицей. Но тот он, скорее всего, в любом бы случае проиграл, потому что отхил жрицы намного больше дает всего. Хотя... Я забираю свои слова назад. Жестко. Это жестко. Это очень жестко. Обалдеть, какой ему стол идет. Нефритовый генерал на 6-м раунде. Интересно, на каком раунде он его соберет в 2 звезды?
Очень интересно. Если он соберет его очень рано в 2 звезды, то это будет тупо его игра. Можно на всякий случай даже Марси взять. Мало ли еще и хитрец упадет. Сделать себе синергию кунг-фу. Будет жестко, будет сильно. Берет Марси, отлично. Может Марси даже 2 звезды соберет. Короче, у меня уже воображение начало играть на 150%, потому что тут им кунг-фу можно поставить. И все такое. Я, конечно, конечный итог уже знаю, потому что... Ну, ладно. Не буду спойлерить. Конечный итог я знаю. И знаю, какая будет сборка. Потому что я эту каточку сам себе проспойлерил. Я просто открыл профиль, смотрю, играю, думаю, зайду, посмотрю, что там такого интересного происходит. И я увидел, что там происходит. И итог меня... Короче, ладно, все. Попытаемся забыть это и просто будем проживать игру вместе с вами. Просто будем обсуждать всякие действия, всякие исходные варианты, что может произойти и тому подобное. Короче, будем обдумывать все. Нефритовый генерал в 1 звезду как бы не сильно мощная фигура, но, извините меня, стан на 3 секунды на несколько фигур, это, ну, то, что доктор прописал. А если он еще этим камнем добьет кого-то, это будет еще тот прикольчик. Но в самом деле ему реально, если может сейчас прийти хитрец, плюс у него Марси будет, то он может через синергию кунг-фу сыграть. А вообще он может выйти сейчас в 20 монет. Тупо 2 клокерка продает, Марси продает, у него 20 монет. Интересно, будет он так делать или нет? Или он все-таки оставит Марси? Я бы на его месте, конечно, бы продал бы. Вышел бы в 20 монет. Как можно быстрее бы вышел в 50 монет плюс. Но будем смотреть дальше. Наблюдаем за развитием событий. Ребят, хотел напомнить, что мне нужна ваша поддержка в виде лайков и комментариев от 3 слов. Поэтому, если ты еще не поставил свой лайк и комментарий от 3 слов, то обязательно поставь, потому что лайк и комментарий помогают мне продвинуть ролик в тренды и рекомендации. Поэтому, кто это делает, огромнейшее вам спасибо, ребят. Вы очень меня поддерживаете. Очень. И также не забудьте подписаться на мою телегу. В телеграм... Ух ты, яичко! Яичко это хорошо. Если ему сейчас ранний нефритовый генерал упадет в 2 звезды, это будет развал кабины. Это будет то, что доктор прописал. Это будет вообще ништяк. Это будет ништяк-ништячный. Ништяк-ништячный. Если он сейчас у чувака еще и винстрик заберет, это будет двойной ништяк-ништячный. Короче, не забываем подписаться на мой телеграм-канал. Там я пишу, когда обновление игры какое-то выходит. Соответственно, пишу, когда стримы. Там у нас чат комьюнити. И также веду свой небольшой личный блог, в котором я делюсь с вами происшествиями своей жизни. Поэтому, кому это все интересно, присоединяйся, не стесняемся. Вместе нас все-таки больше и, соответственно, веселее и интереснее. Вот так вот. Вот так вот. Как-то так. Чувак там уже в 40 монет. Я, кстати, в начале раунда как-то не обратил внимания, какие там реликвии есть. Алхимик. Это намек? Интересненько. Тут вертолет просто есть. Есть Тэчис. Вертолетик, Тэчис и дух 5. Кстати, а тут же неплохо будет стакаться нефритовый генерал с духом 5. О. Хотя на самом деле не особо будет. Хотя не будет все равно стакаться, потому что есть. Не, ну если останется какая-то, допустим, одна цель, то с духом 5 стакаться особо не будет. Потому что один раз нюк нанесется, а дальше будет держать в вечном стане. Вот так вот. Если 4 бога еще поставить сверху. Там все-таки этого нефритового генерала. О май гаш. What is it? Хаотичный договор, это имба. Потому что у него 5 винстрик есть. Имба. Имбулечка. Предмет 3-го тира. Чё-то как-то... Ладно, не буду его удачу сглазивать. Сглазивать. Правильно ли это слово, или это неправильное слово? Сглазивать. Или это просто неправильное сочетание слов? Слово. А ну, короче, в комментариях мне поправьте, потому что что-то я запутался. Ух, вот это вот станчик. Вот это я понимаю станчик. По всем. На 3 секундочки. Или на 2, по-моему. На первом уровне, по-моему, 2... А, нет, 3 секунды. 3 секунды на первом уровне.
Ну тут Луна в 2 звезды просто 2000 урона в табло накидала. Когда тебе придет нефритовый генерал? Ну-ка. Панда уже должна как бы мне нефритового генерала. Фу, мне, ему прислать. Оговорочка по Фрейду. Будет классно, если он... А, подожди, он... Блин, я как-то не обратил внимания, а кто это к нему пришел? Это Гост к нему пришел или кто? Что такое? Что так лагает? Или это не лагает? Или ты просто нервничаешь, и у тебя так дергается мышка, что ты не можешь попасть по друидам, а? С точностью проблемы. Это плохо, конечно. Друидов берет. Зверей хочет собрать. А, да, это Гост к нему пришел. Все, я увидел по луне. Да, это Гост к нему пришел. Нормально он его так вынес. Но это до поры до времени. Ему нужен нефритовый генерал. Один нефритовый генерал решит все проблемы, потому что там будет по 2 кирпича на табло лететь. Как говорится, будет кидаться словами, написанными на этих кирпичах. Слово будет не только иметь вес, но еще и последствия. Нормально так табло может припечатать. Так, ну давай, нефритовый генерал, уже как бы пора, уже время, уже... Ну, мы опаздываем на свой рейс, давай. Соберет нефритового генерала в 2 звезды, найдет Аганим, вот там будет контент. И поставит еще 4 бога, чтобы у него было КД меньше 2 секунд. Там будет, по-моему, 1,5 секунды КД. Не 1,5 секунды, там один. Короче, что-то типа того будет там КД, и это будет люто. Он зверей хочет поставить. Но, насколько я правильно помню, то звери не стакаются с камнями. То есть, когда он будет кидать свои камни, они будут бить физическим уроном. Но из-за того, что они будут бить физическим уроном, по-моему, стак зверя не будет работать. Если что-то, поправьте меня в комментариях. Но, по-моему, не работает. Но на это мы еще обратим внимание. Но, по-моему, не работает вот это вот стакание уязвимости брони. Это было на самом деле бы жестко. Прикиньте. В камнях были бы модификаторы атаки. Ой, я вспоминаю эти времена, когда можно было бы поставить ведьмачков, и у тебя все способности били чистым уроном. Вот это был кайф. Но это было слишком мощно, на самом деле. Как бы гадалки не ходи, но это было реально очень мощно. Когда у тебя все способности били чистым уроном. Это было слишком. А чё так больно? Сюда эту прикормку. Сюда еще и антимага. Решил, кстати, продавать антимага. Интересно. Ну все, короче, все. Нефритовый генерал 2 звезды. Сейчас контент пойдет. Сейчас контент пойдет. Сейчас он, во-первых, заберет винстрик 10 единиц. Это первое. Второе, снесет многим лицо. И третье... не знаю, гадать не буду. В самом деле, вот этого нефритового генерала довольно-таки легко законтрить. Просто собери себе гритеров с метовыми героями. Или просто антимага собери себе под охотниками. И если кирпич в табло не полетит, то антимаг порвет всех и вся. Вот так вот. Сейчас камни дают по 4 секунды стана, это жестко. Это очень жестко. Из предметов третьего тира ему нужны бусы будут, которые давать будут отхил. О, хитрец. А хитрец это хорошо. Не захотел? Не захотел поставить синергию кунг-фу? Я бы на самом деле на его месте бы поставил бы синергию кунг-фу. Это было бы сильно. Как раз вот он сейчас взял уровень себе, мог бы поставить себе и пивную панду, и обычного хитреца, и у него была бы синергия из 2 кунг-фу. Там бы хитрец пролетел бы несколько раз, и если бы там уже было у кого-то меньше половины хп, то, возможно, прилетел бы ваншот. Но это бы делал я, а, как говорится, в этой карточке не я хозяин, и я не я барин. Поэтому ему так видно. Окей.
Смотрим дальше. Так, ну... Кирпичи уже делают свое дело. Только что всех в стан... Вот опять в стан. А, нет. А, да. Это жестко. Вечный станчик такой. Надо мана плюс 50. А, понял. В самом деле, ему либо предмет третьего тира искать, драконий рог, либо же ему все-таки искать предмет. Ему агоним надо вообще искать. Чтобы получить максимальный импакт от этой панды, ему нужен агоним и бусы. И драконий рог. Рефрешер ему не надо. Посох третьего тира ему не нужен. Ему желательно кираса, которая будет уменьшать броню, потому что у него кирпичи будут бить физическим уроном. И отхил. Отхил нужен. То есть вообще желательно ему просто агоним и маска пятого тира. Ну, и еще можно щит пятого тира. Такой чисто лютый подсейф от щита пятого тира. Все-таки щит пятого тира это слишком имбовый предмет. Ну и на всякий случай, можно мифриловый доспех, чтобы какой-то дум заэвейдить. На всякий случай. Рыжий лис. Ну, по-моему, уж не работают звери на камне, типа, ну, имею в виду звериная уязвимость. Вот эти вот стаки звериной уязвимости. По-моему, они не работают. Ну, кстати, на мужика антимага не взял. Мог взять антимага, и было бы еще проще ему играть. Антимаг в одну звезду даже импакт дает. Итак. Уи. Камни не туда, куда надо, летят. Бум. Вот. Просто. Без смс и регистрации. Вражеский дум в твоего мейнкере. Твой же дум, ну, сами понимаете, что будет делать. Он просто даст бублика прикурить каждому. Ну, это чисто жиза жизненная, отвечаю. Жиза жизненная. Жиза жизненная. Чел ливнул. Интересно, что он ливнул? Не получилось собрать инсектоидов и ливнул? 10 берет. Будет ставить себе 6 зверей и 4 бога? Интересненько. Ну, сейчас он этих Урс будет держать в вечном стане. 2 богов вроде бы как бы достаточно, но на самом деле не особо. Надо 4 бога ставить, чтобы 60% КД резать. Там у него на конях будет что-то меньше 2 секунд, короче, КД. Это будет жестко. Ну, кстати, зверей он, наверное, берет из-за того, что он может наспамить люто. А лютый спам — залог успеха. Будет спамить, и будет минус много урона в табло давать. В принципе, логика логичная. Да, инсектоид, конечно, там не маленький вырос. Кто-то сомневался, что в этой катке будет инсектоид? Честно, я нет. Таинственный фруксюй. Да, так. А зачем предмет 4-го тира? Почему не агоним? А почему не агоним? Я сейчас не понял. Просто от рефрешера не будет особого толку и особого прока. О, там ГОСТ, если что, нашел себе хаотичный договор, поэтому даже если он его собьет винстрик, то как-то плевать. Обидно, конечно, давать сейчас винстрик. Обидно. Жрецов не забыл поставить, кстати. Я думал, забудет поставить жрецов. Потому что у него там кабанчик. Короче, обидно, конечно, отдавать свой 10 винстрик. Но он хочет максимум импакта выжить с этого. Окей.
Сейчас будет с помощью жрецов немножечко себе хотя бы хп экономить. Правда, он дает жизнь вот этому вот инсектоиду. И минус 10 винстрика дал. Ай! Забыл. Забыл! Забыл! Ай-яй-яй! Не дался ж манга, да? Да не, я думаю, не дался 100% манга. А ну. Да по-любому не дался. Обидно. Это реально обидно. Там же Гернаут 3 звезд. Еще один неприятный тип. Вот этот вот будет тип... А, ну там тип, походу, слишком омега-мозг. Он сразу себе предмет 4 тира начал искать. Хотя вот этому омега-мозгу ему надо найти сначала посох 3 тира, драконий рог, чтобы вот с таким Джаггером не отлетать жестко. Потому что у Джаггера 3 звезд, конечно, сейчас есть урон. Ливончик. Понял. Вот этот Джаггер в 3 звезд. У него как бы сейчас есть урон. Но без посоха 3 тира этот Джаггернаут не стоит ничего. Как-то так. Кстати, а зачем жреца продал? Вот сейчас не поняли. Обидно то, что он сейчас не получает манго. Уже 2 раунда прошло, и он манго не получил. Отвлекся в моменте. И забыл заюзать реликвию. Ну что ж, бывает. Все мы люди. Все мы люди. Так, заберет его? Госта. Должен забрать. Да. Не, сейчас от рефрешера есть импакт. Точнее, был импакт. Ну и есть импакт. Короче, был импакт. Но тут антимаг в 1 звезду натворил делов. Короче, есть сейчас импакт, потому что у нее 4 бога стоит. Стояло бы у нее 4 бога, вот это был бы другой разговор. Манки Кинг, хорошо. Отлично, можно 4 богов. Лучше да, 4 бога. 4 бога сейчас дадут ему импакт. Во-первых, он сейчас с помощью своей способности будет себе держать фулл ману. Во-вторых, у него сейчас будет меньше 2 секунд КД на способности. А это, соответственно, вечный стан. А найдет Аганим. О, там контентище пойдет, ребята. Там будет развал кабин без смс-регистрации. Сейчас на 60% у него режется КД. Ну-ка, давайте кирпичики. Мяу. Мяу. Но рефрешер, видите, не работает. Он не откатывает сейчас способность рефрешер. Да, он регинит 200% мана, но не откатывает сейчас способность. М. 8 хп. Ок. 8 хп. 4 раунда. Манга не обузится. Ничего страшного. Вот этот вот таинственный фруксюй во всей красе сейчас показывается. Ядрить-мадрить, какой там инсектоид огромный. Да. Это трындец, товарищи. Это трындец, товарищи. Он еще, кстати, себе инсектоид активировал хаотичный договор. У него, типа, показывает, что он 12 раз проиграл, но он тем самым себе делает максимальную экономику. Он сейчас получает за лустрик плюс 3 монетки, грубо говоря. Но лустрика у него нет. Кстати, драконий рог отлично. Но мифрил респект тоже отлично. Но я за драконий рог. Так, вот, первая победка есть. Опа. Ну что, ребята, контент пошел? Контент пошел. Сейчас будет метеоритный дождь. Вот это сейчас будет развал развалистый. Змейка, хорошо. Вместо кого? Вместо Винчи, хорошо. Манки Кинг.
Но я серьезно, я не помню, чтобы звери стакали на способность нефритового генерала. То есть нефритовый генерал, по-моему, не стакает уязвимость. Если стакает, это круто. Если не стакает, то это хрень. По идее, сейчас с Аганимом он должен спокойно тащить всех. Ему нужен Лундриит и Хан. Кстати, тоже неплохо будет, потому что Хан может делать массовый контроль. Так, Гост, здорово. Помнишь, ты там приходил и бежал меня? Смотри, что я умею. Сейчас по 3 камня летят, и если что, по 3 камня это 4 секунды стана на секундочку. 4 секунды стана, а так как у него под богами меньше 2 секунд КД, это лють. Там 1,5 или 1,6 секунд КД, но у того чувака сейчас хаотичный договор, поэтому винстрик он его не забрал, к сожалению. К сожалению. Теперь ему нужен отхил. Ему нужен либо бусы 3-го тира, либо ему нужна маска 5-го тира. У него еще и мета. Нормас. Нормас, нормас. Ну ладно. Сейчас в плюс пошел, это хорошо. Манго дальше обузить не хочет. У него слишком мало хп, чтобы обузить манго. Сейчас он с этим манго может просто отлететь, если он будет его обузить. Он может очень много хп. О, яичко. Он сейчас может очень много хп потерять, кстати. Спасибо. МК апнул. Хорошо. Собаку продал. Окей. Так, здорово, охотник. Пока, охотник. Минус охотник. 12 тысяч физического урона. Вот это вот я понимаю контент. И я... Ладно. Ладно. Давайте небольшой спойлер. Вы думаете, что здесь будет хоть один гритер? Хрен там плавал. Не, ну этот инсектоид, он опасен. Я бы даже сказал, очень опасен. Но я думаю, с инсектоидом проблем не будет. Вообще проблем не будет с инсектоидом. Вот, смотрите, ребят. Насколько все-таки вот, ну... я не знаю, короче, как это сказать. Короче, я из-за того, что отчасти знаю эту каточку, я не могу так передать свои эмоции. Я, если что, сейчас постараюсь максимально искренне передать свои эмоции. Я не наигрываю, но... Понимаете, я уже не буду в таком шоке. Вот. Так, здорово, инсектоид. Пока, инсектоид. Минус 19. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Как он по заднице зарядил. Чисто с пыра. Носком. Если инсектоид вылетит первый, это будет максимальный лайк. Максимальный. Там надо опасаться вот этого Джаггернаута еще, потому что... Если Гост не дурак, он поставит гритеров. Я так понимаю, Челу на охотниках не повезло с мантией короля. Он хотел себе сделать антимага, но у него там некромикон вместо мантии короля. Ну, ребята, вот такая вот тема. Играешь ты себе спокойно через антимага, и пытаешься играть через мантию короля, и по итогу... Добрый вечер. Нет у тебя мантии, и ты все предметы сролишь, и ты мантию не найдешь. О, нет. Нет, только не Дум. Хорошо, Дум Лондруида полетел. Все. От хила нету. Вот то, о чем я говорю. Ну, в принципе, Манки Кинг справился. Вот для этого он и поставил себе зверей. Чтобы вдруг чего, Манки Кинг мог надавать в табло. У Вини осталось 6 хп. Окей. Дух пятерочка. Сюда. Ладно. Не хочет брать духа пятерочку. Марс, бедный Марс. Очень полезная фигура, поэтому ее в первую очередь продаем. Слишком импактовая эта фигура, чтобы ее не продавать, понимаете? Слишком импактовая фигура. Вот это у них баттл. Но если Гост не дурак, он поставит себе гритеров. А он поставил себе фулл мехов. Ага. Джаггернаут там сильный, конечно, спору нет.
Ну, ему надо предмет третьего тира хотя бы. Бусы. Хоть какой-нибудь, чтобы у него был отхил. Сейчас у него как бы дамаг есть, контроль есть, а отхила нет. И он сейчас в вечном контроле будет их держать от этих. Каждый кирпич, что наносит там по 400 урона. О. О! Тусик! Тусик за одну монетку это сильно. Мета. Ну, в принципе, тоже неплохо. Будет восстанавливать себе хп. Против инсектоида это то, что доктор прописал. Потому что чем больше у него хп, тем больше шансов, что он вдруг чего переживет этот спам инсектоида. О, апгрейд. Каковы шансы, что у него сейчас лундруид будет 3 звезды? Ну, Зевс 2 звезды. Это, конечно, круто, но хотелось бы лундруида. Пойдет. В принципе, пока что такое усиление пойдет. Я, кстати, так и не увидел. Он там посмотрел, у него мантия короля там уже есть у этого антимага или нету? Так, Гост, здорово. Гост, пока. Или не пока? Или пока? Или пока? Пум-пурум. Винстрик сбил. Отлично. 19 винстрик в копилочку. На развитие пойдет. Так, Винни там тоже сбил винстрик молодому. Двойное сбитие винстрика. Но самое жесткое это сейчас вот инсектоид. И я хочу посмотреть все-таки, каким образом сбили там винстрик. Пупрум. Так. Бусы? Я думаю, бусы. Бусы, давай. Бусы. Ну, от магии надо защититься. Там слишком много магического урона. Надо 100% защититься. Будет угарно, если он сейчас переделает эти предметы, и ему не упадет бусы последними шмотками. Ой-ой-ой, какой там бог-орк. Бог-орк плюс морские. Минус 35 хп. Ну, остался инсектоид, как обычно. И бухор. Давай бусы. О, отлично. Вот сейчас уже дело пойдет. Сейчас дело пойдет. Но там... Вот этот бог-орк, он жесткий. Джаггернаут 3 звезды. Если у него хорошие предметы у этого Джаггернаута, то он может не вывести со своим нефритовым генералом. Он может его тупо не пробить. Инсектоид типа жесткий, но не настолько жесткий. Он его может... Ну, у него там предмет... Хотя... Не, ну он может по предметам не вывести. Инсектоид этот. Он может его тупо из стана не выпустить, этого инсектоида. Что, наверное, и будет. О! Ой, как хорошо стан полетел. По Манки Кингу, по троллю. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай. Накажешь инсектоида, это тупо будет лайк. Самое главное, вынести инсектоида в пух и прах. Винни, кстати, вынес инсектоида. О. Ау. Но из плюсов, если сейчас нефритовый генерал застанет Джаггернаута, то шансов победить у бога-орка будет 0,0. Самое главное застанет Джаггернаута. Как только он застанет Джаггернаута, то он, скорее всего, его вынесет. Самое главное, чтобы сейчас полетели камни как надо. И Джаггернаут не раскрутился. Если Джаггернаут раскрутится, будет больно. Но я думаю, все будет отлично. Инсектоида победит, уже будет огромный лайк. Джаггернаут там огромный, но у него нет никакого хп-регена. Был бы у него хп-реген, то было бы совершенно иначе. А так у него хп-регена нету, поэтому плевать.
Ой, как хорошо. Ой-ой-ой, как хорошо он этого инсектоида наказывает. Тупо лайк. Все, минус инсек. Бай. Так, инсека вынес. Остался бухорк. А бухорк сдох. Ай-яй-яй. Это красивая игра. Это очень красивая игра. Нефритовый генерал сила. Инсектоиды и бог-орк могила. Хорош. Вот это вот я понимаю. Вот это вот я понимаю добротная каточка. Вот так вот оставим, короче, вот так вот. Вот это вот я понимаю добротная каточка. Вот так вот и оставим все. Хотя, не, ладно, давайте вот так. Вот. Чтобы было максимально показательно, что нефритовый генерал порвал их всех. Ай, не, ну, ребят, это жестко. Ну, там Джаггернаут, если честно, какой-то, ну, без обид, конечно, ему, но как-то он лоу-скильно сыграл, то, что он нашел себе предмет 4-го тира, хотя ему кровь из носа необходимы предметы 3-го тира. Драконий рог, посох 3-го тира, бусы, либо маска 5-го тира. Вот эти вот предметы, ему кровь из носа необходима. Я более чем уверен, что его нефритовый генерал взял, застанил Джаггернаута. Всю его боевую мощь он простоял в АФК в 4 секунды стана. Я более чем уверен, что произошло именно это. Как-то так. Ну и обидно то, что у нефритового генерала был, по сути, только монореген с рефрешера, потому что рефрешер активируется с задержкой после определенного количества времени. Поэтому, ну, в принципе, плюсик то, что есть рефрешер. Но это классная катка, согласитесь. Поэтому, ребят, обязательно под такую каточку нужно поставить максимальный фидбэк в виде лайка и комментария от 3 слов. Потому что каждый лайк и комментарий помогает ролик продвинуть тренды и в рекомендации. Поэтому пишем в комменты, что вы думаете по поводу этой катки. Не забываем ставить лайк. А также, кто не подписан, обязательно подписываемся. И не забываем, что у меня есть телеграм-канал, который закреплен в описании под видео, в комментариях под видео. И на экране у вас появится QR-код. Всем спасибо за просмотр и всем удачи.